Це Василь Петренко. Ну, він вже не студент, він вже випускник. Він вже випускник, він був студентом Центру заочної дистанційної освіти. І сьогодні я йому вручу диплом. Ну, але два слова про нього скажу. Він первоградець, спецназівець, От, був. Відправлений в зону антитерористичної операції, брав участь в військових діях, був тяжко поранений, був у госпіталі, зараз лікується, проходить курс реабілітації. Указом президента України за мужність виявлено під час військових дій. Він нагороджений дуже високою. Нагородою, государством, це орден, ну, за мужественность. Поэтому давайте их приветствуем, Василий. Получил ранение из-за того, что некоторых выручал, спасал, ну потому что там так все происходит, все делают это, чтобы никого, ну, не было смертельных людей. И ну как, как сказали, закончить до конца все, что началось и вот старались мы все там люди которые там находились все старались закончить до конца чтобы все остановилось чтобы жизнь стала уже такой как была они всякие войны, как происходит часто ну как именно само ранение я просто не чувствовал уже когда оно попало и я не могу а вот сама сказать. ситуация вот в которой вы тогда оказались то есть ну из-за чего так получилось ну и... что выполняли задание которое нам было наставлено и спасали тоже некоторых людей там и вот так и получилось. То сейчас же в более-менее нормальном состоянии, так мелочи там остались, конечно, чтобы еще туда приехать на проверку тоже в больнице идти тоже, чтобы все было нормально. И так ничего, уже все уже в нормальном состоянии нахожусь. Вася, э, мы уже знакомы больше пяти лет. Э... Познакомились на футболе, можно сказать, так, и потом начали играть в одной команде, мы с Женей создали команду, и потом уже проводили постоянное время, как друзья, как футбольные друзья. И у нас еще, как это, можно сказать, судьба свела, вот у вас Васи 14 декабря, уже не 15, у меня 16 декабря, вот у нас, да, три дня вот после как, день рождения были. Для КНТУ, можно сказать, он великий человек, он еще на протяжении двух лет мы ездили, представляли Кировоградскую область на студенческой республике, и непосредственно Вася принимал в этом участие, мы привозили вот уже четыре года подряд, мы чемпионы Украины среди студентов по футболу. Вася два года подряд ездил, и как бы два года в команде тоже мы привозили. После трагедии мы сразу создали группу ВКонтакте, помощи нашему герою Василию Петринку. После чего мы начали сбор денег, искать какие-то средства, ну, провели так же самый матч. Спасибо Кириллу Мильнику, спасибо Станиславу Березкину и за то, что они предоставили ну, как футбольное поле. Реально это было очень круто. Ну, спасибо также самым нашим спонсорам, которые помогали, пытались мы ну, вытягивать каким-то средствами. Так же самое мы ездили в Киев, да, там привозили там подарки Васе, поддерживали как могли. Я тоже друг семьи, Такой, очень, не знаю, надеюсь, хороший друг семьи. Да, ну в жизни тоже сложилась такая беда, что вот с Васей мы так само, в принципе, познакомились на футбольных полях. Ну, не так часто, конечно, мы виделись, потому что я, там бывают в разъездах очень много тоже по футболу. Ну, случилась такая беда в стране, и как бы Вася наш герой сразу же кинулся, рынулся в бой. Ми всі вместе тоже как само в місті зібралися, сплатилися, допомогли. Я хочу сказати, так що ребята з моей команди, я граю по олимпийскую сборную по футболу, то за всю Україну в принципе, люди откликнулись. Хто сколько мог пожертвувати знає про благотворительный матч, ну що еще ну, могу добавить? Ну можу сказати, що Вася наш герой, ми його любимо, цінимо, мечтаємо, що постійно восстановился. и зажил как бы полноценной жизнью здоровой и забыл за все, что случилось ранее.